Тут по работе завал начинается, там отовсюду начинают писать, Саня не на связи. Фух, короче, очень делаем, собираемся. Сейчас самое главное, что мне надо сделать? Собрать шмоточки, собрать рюкзачочек, поставить его внизу, взять с собой компьютер и идти куда-нибудь на побережье поработать. Ну и, соответственно, позавтракать еще. Сегодня целый день сижу, короче, и работаю в Старбаксе. Сегодня у меня вечером вылет. Не знаю, часов. Время сейчас сколько? 5 часов.